Куда держим путь? Где изумрудный город? Не знаю. Может быть, он там? А может быть, сюда надо? Кадикал! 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 Ой, капитан, по-моему, ворона показывает дорогу. Дружишь, нос не вешай никогда. Если дружишь, значит, горе не беда. Всегда дружи, помочь друзьям спеши. Помочь друзьям спеши. Всегда дружи, помочь друзьям спеши. Помочь друзьям спеши. Клянусь акульим плавником, моряк со страхом не знаком. Рука крепка, и слово тверже твердого. Ни широта, ни долгота, одна селедка, три кита не устрашат бесстрашного и гордого. Если дружишь, нос не вешай никогда. Если дружишь, значит, горе не беда. Всегда дружи, помочь друзьям спеши. Помочь друзьям спеши. Всегда дружи, помочь друзьям спеши. Помочь друзьям спеши. Капитан, ну нельзя ли поднять еще один, хоть самый маленький парус? Нет, дорогая Элли, все паруса подняты. Мои дорогие друзья, страшила, железный дровосек, где вы сейчас? Что с вами случилось? Прошло уже столько дней. Наверное, ворона Кагикар не смогла отнести письмо нашему другу Элли. Может быть, вот что. Не должны мы ждать, пока нас спасут. Надо искать выход. Что же будет теперь с волшебной страной? Ой, послушай, нам еще далеко. Мне случалось обходить рифы пострашнее. Право рулем. Что такое? Начинаются мои владения. Никто не может без моей воли попасть
в волшебную страну. Гингема. А кто это Гингема? 100 000 акул? Одна злая волшебница. Ее давно нет, а камень остался. Притягивает. Ничего, что-нибудь придумаем. Собака заговорила. А чему удивляться? Мы же в волшебной стране. Да, понятно, понятно. Вот непонятно только, почему ее камень не притягивает. Потому что я живу в волшебной стране. 100 000 акул. Ой, неужели она нас бросила? Твоим друзьям могут помочь только волшебные ягоды. А где они? Кэгги-кар! Кэгги-кар! Пойдем. Они растут в моем саду. О, Кэгги-кар! А можно? Подожди, они должны еще созреть. О, Кэгги-кар! Потерпи. По-моему, это ворона. Вот так ягоды. Сразу видно, волшебные. Добрые волшебства всегда сильнее злых. Надо торопиться. Скорей! Урфин захватил изумрудный город. Если кто-то от чего-то горько плачет, он, конечно, горько плачет неспроста. Если срубят все деревья, это значит, вместо леса будет всюду пустота. Как же это можно? Это невозможно. Всюду вместо леса пусто. В деревьях распевают песни птицы, всем на радость нежно-листья шелестят. Но беда, беда ужасная случится, если сделать из деревьев злых солдат. Как же это можно? Это невозможно. Сделать деревянных злых солдат. Как же это можно?
Что это вы делаете, а? О, фея летающего домика! Нет! Да-да, нет! Фея сухопутного корабля! Спасите нас! От Урфина Джуса! Спасите! Как избавили от злой Гингемы! Урфин Джус волшебник? Конечно, он был слугой Гингемы. Он ужасно, ужасно мрачный. Он приказал срубить все деревья, чтобы сделать этих ужасных деревянных солдат. Деревянных солдат! Солдат! Подождите! Подождите! Фея, Фели! Нам можно не рубить деревья. Нельзя рубить. Пусть растут. Эй, вы! Согласны ли вы служить мне? Нет, никогда. Вы еще об этом пожалеете. На кого вы надеетесь? Может быть, на фею летающего домика? Она далеко! Нам не пройти, Кагекал! Есть другой путь. Он под землей. Берегись шестилапых, Гудвин. Гудвин? А, Гудвин! Боится огня! Смотрите! Дверь! Откройте! Вы слышите? Откройте! Кто там? Это я, Элли! Откройте скорее! Элли! Элли! Дверь закрыта с вашей стороны. Кагекава! Вот он ключ, вот он! Кагекава! Дверь должна, кажется, выдержать. Элли, а ты знаешь, куда ты пришла? В тюрьму! И я теперь больше не правитель изумрудного города. А где твой топор, железный дровосек? У Урфина Джуса. Ничего, выберемся! Нам никто не страшен. Вот мы и снова вместе. А вместе мы сила. Все здесь? Татошка? Татошка? А где Татошка? Если дружишь, то с невежей никогда. Если дружишь, значит горе не беда. Всегда дружи,
помочь друзьям спеши. Помочь друзьям, помочь друзьям спеши. Всегда дружи, помочь друзьям спеши. Помочь друзьям спеши. Клянусь акульим плавником, моряк со страхом не знаком. Рука крепка и снова тверже твердого. Ни широта, ни долгота, одна середка трепета, не устрашат и страшного, и гордого. Если дружишь, нос не вешай никогда. Если дружишь, значит горе не беда. Всегда дружи, помочь друзьям спеши. Помочь друзьям спеши.